Благовещенье и свет, вербы забелели, или точно горя нет, право в самом деле. Благовестие и смех, закраснились почки, и на улицах у всех синие цветочки. Вижу старую Москву в молодом уборе, я смеюсь и я живу, солнце в каждом взоре. В чуть пробившейся траве сон весны и лета. Благовещенье в Москве – это праздник света. Прошли уже века, но так же, как и прежде, повсюду этот день, день радости людской, встречает целый мир в живительной надежде, что сердцу он несет отраду и покой. Благая весть сошла на землю, и изменилось все вокруг. Я Гавриилу сердцем внемлю, ловлю с восторгом каждый звук. Летят из темных клеток птицы на благовещенский простор. Исчезли прежние границы, распался ветхий договор. Богом под ветхую крышей вдруг засиял дивный свет. Так у Марии по милости высшей ангел пришел взять ответ. Радуйся, дева, тебе воля Бога сына дарует родить. Ждет его в жизни святая дорога, должен он мир возродить.